Якщо у тебе стирчить живот, слухай це відео. Если вы хотите убрать вот такой вот вываливающийся живот или убрать вот такой двойной живот и делаете вот такие упражнения, то остановитесь, перестаньте это делать, это вообще не ваш вариант, это не то, что вам поможет. У нас вываливается живот не из-за того, что у нас не накачанный пресс. Живот у нас вываливается из-за того, что у нас слабая поперечная мышца. Она относится к глубоким мышцам кора, то есть она находится... Живит, який показывает девчина на малинку, это жир. И чтобы его прибрать, нужно спалить жир. И так, качать пресс не вырешить проблемы, потому что нужен дефицит калорий. А вот когда такие Живіт, це гіперлардоз, який прибирається спеціальними ЛФК вправами. А ще стричати живіт може через здуття, ПМС, критичні дні, діастаз чи просто переїли. І кожний випадок з переліку перебирається по-своєму. А діагностується він у спеціаліста, а не слухаючи гілс. Але запам'ятайте, якщо у вас цей старчащий живіт можна от захватити отак, от складочку жира, то це жир.